теперь выходить. У тебя приседает. У тебя приседает машина. В Тигуане появился новый скрип. Спереди ищем. Да. Не, ну мы так не будем говорить, мы сами найдем этот скрип, а потом подскажем. Что говоришь, Паша? А, точно, вот. А, блядь. Чучело неблагодарное. Чинишь его, чинишь, да. Так, вот открутили мы рычаг. И сегодня некоторые умники говорили, что тут резинка скрипит. Но Паша так не считает, да, Паша? Да. Покажи, пожалуйста, как рычаг работает. Вот. Где, блядь, эта резинка? Все охуительно. Так, сейчас. А вот насчет шаровой, даже у меня закрались сами, она болтается, как хуй в ведре, сука, блядь, вообще. Новая шаровая Мейли, блядь. Что мы будем делать, Паш? У меня есть старые шаровые, можно попробовать поставить старую шаровую. Давай? Давай. Прикрутим старую шаровую и посмотрим, будет ли эта тварь скрипеть. Вот, только надо чуть опустить машину, чтобы я достал с багажника. Сейчас мы вот это вот и посмотрим. Итак, вот она шаровая. Так. Блять, как хуй в ведре. Значит так, ребятушки, краткая предыстория. Это шаровая, блять, ебучая. Производство фирмы Мейли, Германия. Со всеми наклейками, штамповками. Была поставлена в прошлом году, летом, в июле. И эта пизда проехала на машине, ну, блядь, 20 тысяч километров. И вот сейчас она вот так вот, как хуй в ведре, болтается. Слушай, а вот ее скрип. Вот. Угу. Ну, под нагрузкой, да? Да, вот смотри, я вот беру ее так. Вот. Вот она. Вот ее скрип. Ебаный в рот, сука, а. Хуй вы делатели, блядь. Как вам не стыдно, блядь. Германия, блядь. Паш, завтра во сколько приедешь? Вот. В 11. И вот сейчас. Еще этот приедет, на Самьонге, помнишь, ну, знакомый там отца, колодки там перед. Угу. Она. И вот шаровая, которая прошла 120 тысяч километров. Вот она, родная фольксвагеновская шаровая. Я зачем-то с дуру ее поменял на вот эту хуету. Вот, Паш, покрути ее, покачай, просто скажи ей состояние. Вот, видно, да, человек крутит шаровую, она, блядь, еле ходит. А эту я одним пальчиком вот так вот. И еще так же самое на скрип я ее вот, пожалуйста, определяю. Давай, братиш, прикручивай ее, пожалуйста. Туда шпилечку надо. Да, пожалуйста, выбей отсюда что угодно. Еще можно эту тварь кувалдой разъебать и посмотреть, что там внутри делают, нахуй, на заводе Мейли, блядь. Ебаные идиоты, а. Дорогие телезрители, я так ругаюсь матом, потому что, ну, реально бесит, блин. Покупаешь хорошую запчасть, а она, оказывается, не хорошая, а хуевая, блядь. Да. Да выбирай отсюда все три шпильки, нахуй. Шпильки свежие.
Слушай, Паш, может туда и правую назад? Как хочешь. Давай правую назад тогда поставим, родненькую. Что, блядь, это мейли ебучие, блядь. Мейли кто? Мейли. Мейли. Мейли, Мейли. Фирма Мейли. У меня коробочка не осталась. Вот она, блядина. Ты пока сгонял бы, комп привез, Дим. Блядь, у меня ключи не с собой, блядь, волокиты, что я... Ну привези его в автогруз. Выбивай все 3 шпильки, потому что там на второй шаровой тоже шпильки пораненные. Ну привези в автогруз. Как мне усилить сигнал Wi-Fi? Никак. Ну как, блядь, ну есть же. Ну, пожалуйста, в этой гребаной мейли шаровой даже шлицевой болтик. И тот одноразовый. Ну. При выбивании все шлицы нахрен вылезались. Сейчас мы ее попозже разберем и обозрим как следует. Что значит шаровая мейли и пробег 20 тысяч километров для нее. Просто пиздец. Говно ебаное. Поставили старую фольксвагеновскую родную шаровую, которая стояла на этом автомобиле с завода и прошла 120 тысяч. А я по своей охуенной мудрейшести зачем-то взял и на 120 тысяч ее выдернул и поставил вот это вот мейловское говно. Где она есть-то? Нет, это родная шаровая. И поставил мейловское говно, которое в итоге прошло всего 20 тысяч километров. Сейчас попробую прижать ее к стенке и показать, как она скрипит. Нет, мне так не получится. Но мы ее обязательно разберем в тисках и посмотрим, что там, блядь, внутри. Вот. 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 Сейчас я ее затяну. Так вот, нагрузка. Сейчас. Слышно, да? Вот она. Вот она хрустит. Мразота. Пока Паша протягивает старую шаровую. И потом методом опускания машины на подъемнике посмотрим, будет этот скрип появляться или нет. А то тут народ сегодня визжал. Вот эти сайленты говно говорят. Вот эти говорят говно потрескались. Но это Мейли HD. Вот это Мейли HD. Кстати, стоит отдать должное, пока за 20 тысяч, блять, ни единого изъеба, ни единого этого самого. Мейли HD пока что вот эти сайленты держат марку. И стойки стабилизатора тоже, вон они, Мейли HD, тоже пока что держат марку. Но шаровые Мейли, бля, так она меня в шок повергла. Ладно, ждем вскрытия. А, сейчас мы уже можем проверять на скрип. Итак, ответственный момент. О! О! Нихуя! О! Нихуя! О! Отлично.
Паш, ну мы с тобой мудрейшие просто. Вот так вот. Делайте выводы, господа. И я с вами заодно. Только оригинал. Пускай он, блядь, сука, стоит дороже. Но вот эту шаровую я покупал за 600. Оригинальная шаровая стоит, по-моему, 1100. Проездил я на этом говне 20 тысяч километров. За ее замену я отдавал деньги? Отдавал. За замену, за возврат старой шаровой назад я отдавал деньги сейчас механику? Отдавал. Делайте выводы. Ебись она в рот. С фильтрами еще можно поиграться, там еще с чем-то. Ну вот стойки стабилизатора пока что Meyle HD, вот они. Пока что держат марку. Про сальник я говорил. Но, блядь, эти все вещи, сальники, это шаровые, потом что, сальники, ступицы, хуюпицы, прочую вот эту дрянь, ремни ГРМа, блядь, не экономьте. Пружины тоже, пружины, вот с пружинами я вляпался в том году. Стойки амортизатора, блядь, на этой хуйне не экономьте. 2 раза будете переплачивать, вот как есть говорю. Вот первый попадос у меня с пружинами, вот сейчас один хуй стоят старые пружины, потому что новые не подошли. Просели хлеще старых. И вот второй попадос с этой ебучей шаровой, которая прошла 20 тысяч километров. Превратилась, блядь, в труху ебаную. Конечно, я дико извиняюсь за мат, но когда что-то позволяет назвать более ласковым словом себя, я стараюсь это делать. Но когда немецкая шаровая 20 тысяч километров, да ёб твою Люсю, ну, я думаю, меня все поймут. Вот. Мы тут уже на стабы, на стойку, эту самую амортизатор. Да, сейчас наша задача внедрить вторую шаровую. Так, это оригинал, да? Да, это оригинал, тоже прошедший 120 тысяч километров. Надо внедрить оригинал на левую сторону. Вот у нас кончились, блядь, вот эти болты. А от, сука, сраной Meyle не подходит. Будем что-то думать. Ну, в общем, как бы... Паш. А, Паш. Да, кстати. Сейчас пока с Пашей отвлекемся на поиски болтов для шаровой. Потому что, скорее всего, придется колбасить вот такой вариант. Ну, может быть, найдем что-нибудь со шлицами, не знаю. Так что... объявляю небольшой перерыв в съемках. Вот сейчас мы опускаем машину на колеса. И просто посмотрим после замены блядской шаровой Meyle на родную ваговскую, как себя будет вести этот узел подвески. То есть опорники туда, опорники убиты, опорники будем менять бесспорно, тут как бы ничего не скажешь. Вот. Вот. Все. Все. Дальше живи. Бросай. Бросай, бросай. Вот. Сейчас беру и качаю машину. Нихуя не скрипит. Вот так вот. Ёбаные Meyle. Все, поднимай. Так что покупайте оригинал, ребятки. А сейчас мы и ту сторону, левую, снимем нахуй Meyle шаровую. Хоть она и не скрипит, но мы ее снимем. И это самое. Заменим на оригинал обратно. Вот. А потом вас ждет самое интересное в нашем вебинаре. Мы их распиздячим кувалдой и посмотрим, что же там внутри эти ебаные фашисты на китайском заводе наложили. Почему такое отвратительное качество у хваленого немецкого концерна Meyle. Первый раз с этим сталкиваюсь. Нам это интересно. Мы это открутим, посмотрим и покажем вам. Заодно прокомментируем. Так что оставайтесь с нами. А сейчас мы будем менять вторую шаровую. Ну вот мы подобрались к левой шаровой. Правую мы уже поставили. Мы подобрались к левой шаровой. Это не протечка. Это после установки просто не до конца вытерли.
И сейчас будем ее демонтировать и смотреть так же, как она себя ведет. Шаровая. Ух ты, ебаный в рот. Она такая же. Давай. О. Не, ну, она чуть-чуть получше. Она чуть-чуть получше. Звуков пока у нее никаких не наблюдается. Так, если сравнить... со старой, где тут старая-то? Ой, со старой, со второй. Тут все, блядь, старые. Короче, вот усилие видим, да? Вот так. И вот правая шаровая. Короче, вот она. Видно, да? Как хуй в ведре отпрыгивает. А это еще, в принципе, более-менее сносная. Но она, по сравнению с ваговской, с родной шаровой, вот родная ваговская шаровая. Вот так вот, понятно? Вот эта шаровая прошла 120 тысяч километров. А вот эти две бляди прошли 20 тысяч километров. И им пришел пиздец. Точнее, пришел пиздец вот этой, которая правая. Сейчас мы ее будем болгарить. Впереди самое интересное. Будем смотреть изнутри конструкцию шаровых фирмы Мейли. Вот, пожалуйста. Мейли. Партнамбер. Мейли. Германия. Какая Германия? В Таиланде, наверное. Вот. Так что продолжаем. Сейчас мы установим старую родненькую шаровую назад, а потом займемся препарацией этих тварей. Вот, и по старинке мы подобрали, значит, по диаметру болтяры и нахуярили сюда резьбового клея во все дыры и затягиваем. Извиняйте за неконструктивный подход, но не нашли мы болтов со шлицами. К тому же ребята в данном сервисе чинят Hyundai Kia. Вот, поэтому блядского ваговского крепежа здесь не нашлось. Хорошо, что нашлись такие болтики. Хорошо, что ребята не отказались помочь мне с этим ебаным конструктором нахуй из Вольфсбурга. Чего ты, Паш, ругаешься? Так, ну, в общем, старая шаровая становится назад. Прошедшая 120 тысяч километров и 20 тысяч километров отдыхавшая дома в тепле, в почете. Ну, вы меня поняли, дорогие телезрители, что я хотел сказать, да? 600 рублей за вот это уебище. За мейлевское уебище. Это оригинал. Плата за замену. 20 тысяч пробега. Имеем головняк, геморрой, вплоть до того, что мысли приходили, что отъебнулась стойка, резинки, еще что-то. По факту тупая шаровая скрипела, как на Жигулях. Итог. Хорошо имеем старые шаровые, ставим их. Еще, кстати, неизвестно, как они после лёжки будут ходить. Ну, дай бог, чтобы проходили столько же. Так что на этих вещах экономить нельзя. Вы поняли, что я хотел сказать. Оригинал. Стоит она 1100. Блять, берите вы ее за 1100, прикручивайте. И нехуй всякие мейли, хуели, лимфордеры, фэби, хуеби. Все это говно, блядь. Это вторсырье, ёпта. Это конвейер третьей линии, блядь. Грубо говоря, нахуй для глобуса и прочих магазинов. Даже афтермаркетом это не назовешь. Потому что как раз конвейер второй линии в виде запчастей и продается на экзистах и эмиксах под видом оригинала. Но не того оригинала, который ставится с завода и идет по конвейеру первой линии. То есть тот, что ходит дольше всех. Вот сейчас мы в данном случае возвращаем назад шаровую 2010 года выпуска, которая прошла 120 тысяч. Это оригинал, это конвейер первой линии.
Вот. Обходимся без динамика. Все чисто от руки и профессионально и грамотно. То есть мы не лохи. Не знаю, к чему это сказал. Меня совершенно не ебет мнение окружающих. Мне надо, чтобы машина себя вела хорошо. Правильно, Паш? Конечно. Вот. Но тем не менее. Ну, надо что-то пиздить на камеру. А не так же молча. Это порнуху можно молча снимать. А тут надо что-то комментировать, рассказывать, блин. Ну, тем не менее. Хотя бы так. Да, тормозные шланги. Так же самое продается АТЕ, ТРВ по 1100 и оригинал почему-то по 900 рублей. Не знаю, тут надо смотреть по тормозным шлангам, какие брать. Потому что, может быть, АТЕ окажется лучше оригинала. Оригинал стоит 900, а АТЕ стоит 1100. Ну, хотя здесь вот эта тормозная система АТЕ 1LJ. Не знаю. Тут, по-моему, сейчас нихуя уже не видно, оно запшикано все. Ну, здесь АТЕ 1LJ, а сзади ТРВ. Вот АТЕшка. АТЕ. Ладно. Кстати, зацените тормозные диски. Пробег 140 тысяч километров. Да, пора на выброс, да, хорошая выработка, но выработка равномерная, без канав, без спилов. И колодки прошли уже 20 тысяч километров. Думаю, еще столько же пройдут смело, а потом мы это все дело выкинем. Манжетки тоже поменяем. Ладно, посмотрим. Пружины, главное, заказал новые. Но это уже не в этой теме. Ну все, да, Паш? Да. Вот. Все, сейчас контрим колесо. И нас ждет самое интересное. Вон там лежат две мейловские шаровые. Купленные год назад по 600. Нет, они куплены были 2 года назад по 650 рублей. За один юнит. Вот. Сейчас мы их будем разъебывать. И смотреть, что там внутри. Что туда вообще ложат? Может там говно, доски и птичьи поймет. Самое интересное, ты какой взял? Болтающий? Который скрипел. Который скрипел. Давай попробуем услышать скрип от нее как-нибудь. Нет, это не та, которая скрипела. Это который скрипел. Нет, подожди, Пашка. Вторая где? Вот эта скрипела. Это скрипела. Да, она как хуй в ведре болтается. Ну, чувствуешь, да, вот это вот? Тр-тр. Ладно, давай ее сначала раздербаним. Отвертовкой. Так, коробочку надо с собой забрать, не забыть. Пойдем в тиски. Напоминаю вам то, что вы смотрите канал Acid Cat и очередные приключения с моим Volkswagen Tiguan. А именно шаровая Мэйли, не захотевшая ходить больше 20 тысяч километров. Оригинал был сохранен, поставлен назад, а вот это уебище мы сейчас открываем и будем смотреть, что там внутри. Ту-ду-ду-ду-ду-дун. Так, давай, Паша. Все аккуратно, ювелирно. И... Красивая смазка. Да, ну, она красивая. Мы с тобой к разрушителю мифов. Но смотри, там присутствует какая-то вода. Коррозия. Да, там присутствуют какие-то следы коррозии, потому что смазка белая, а... Давай. Смазка белая, а ободок рыжий. Не может быть такое, что сюда заложили белое, а туда рыжую смазку. Значит, получается, сюда попала вода. То есть на палец болтается как хуй в ведре. По оффроуду я не гонял. Честное слово говорю, вот как есть. Аккуратненько, спокойно ездил по полям.
догонять сейчас снег. И полицейских проезжаю, ну, на скорости 40 км в час. Ну, извините меня, до этого у меня шаровые, которые стояли, я также проезжал полицейских, лежачих, я имею в виду. Так, это что у нас? А, это у нас второй пыльничек. А его можно оторвать нахуй. Это вот та шаровая, которая издавала жуткий скрип. Слышали, делатели хуевы фирмы Мейли? Вам не зачет. Говно ваша продукция. Ну, то есть мы видим, да? Вот он раковину даже видел. Ага. Раковина. Раковина и коррозия, отлично. Ну что, будем ее болгарить? Или это долгая история? Как хочешь. У тебя время есть на это дело? Хуйней этой заниматься? Сейчас тогда мы ее разболгарим специально для вас и посмотрим, что там внутри у этих шаров. Пилить-то как будем? Хуй его знает, как-нибудь. Давай отпилим жопу. Да. Ну, палец, вот. Вот. Все, без пыльника он вообще. Кстати, пыльничек можно оставить, да? Но опять же, если этот пыльник что-то в себя пропустил, то, блядь, нахуя его оставлять. Бери у меня очки на голове, вторые. На, одевай. На, одевай. Это мы на стрельбище с ними ездим. Так. Затянул, хорошо. Ну давай сначала тут снимем жопу. Мы на верном пути, господа. И потом палец оттуда выбьем. Я пока выключу фотик, а то батарейки мало. Так, вот мы ее распилили. Давай, пошла, май. Смотрим, что там внизу. Что же там есть? Заглушка с фирменным немецким лейблом. В принципе, это еще. Ну тут смотри, она уже, видишь, ржавая. Вот. Мы видим изнутри, она ржавая. Вот это же ржа. Сейчас мы по ней ёбнем, она вылетит, потому что это пластиковая втулка. Но она вот здесь, вот она видно, да, ржавая. Вот это вот уже ржавчина. А здесь уже нихуя этой смазки нет. Смазка, она у нас где-то там, по краям. А вот это вот желтое, это что самое ни на есть ржа. И болтается, естественно, как хуй выжрет. Дай-ка мы ее чуть-чуть. Давай. Я понимаю, что мы остатки смазки тут поджарили, но ржавчина никуда не делась. Теперь надо взять кувалду и просто выбить ее нахуй отсюда. Шарниры тут. Ну да, надо было просто вот так пожестче ее брать. Пойдет. В общем, надо ее выбить, палец этот самый. Потом мы встроим вторую. О, улетела. Вот. Так, сейчас пару фоточек. И вот самый интересный момент. Паша выбивает палец из самой опоры. Так, вот теперь мы можем его достойно заценить. Что мы видим? Значит, пластиковая втулка. Часть пластиковой втулки у нас высохшая нахуй. И не болгаркой мы ее высушили.
Сами видите, да, потому что вот ту смазку вот так вот зажарить болгаркой было просто невозможно. Она зажарилась по поводу того, либо она там была говеная, вследствие того, что она там была либо говеная, либо туда попала влага. Соответственно, вот этот дикий скрип металлопластик раздавался. Вот она у нас выработка. Вот эта выработка. И что мы видим? Сам палец. Горячий, да? Сам палец, пожалуйста, ржавый, весь в пизду, блядь. Ну вот она, пожалуйста. Смазка деградировавшая, высохшая обойма. Естественно, она будет шуметь, греметь и самое. Паш, а давай я подержу, а ты ее вытри башку и этому пальцу. Вот они, мейловские шаровые. Я не спорю, может это какой-то единичный случай, но, блядь, ну видно, да? За 20 тысяч километров как деградировал шаровый палец на этой мейле. Ничего такого не делал, чтобы вызвать такую коррозию на нем. Либо хуёвый пыльник, либо заводской элементарный брак. Согласен со мной? Вполне. Ну а обойма что? Обойме ничего не будет. Она вон металлическая, новая. На ней написано Мейли, Made in Германия. Следы деградировавшей смазки. Пыльник мы тоже видим с манжетой. Ну, в общем, блядь, обидно. 155 раз скажу. Покупайте оригинал. Вот он палец. 20 тысяч километров прошла эта шаровая. Она стояла справа. Это из нее палец. А это из нее сепаратор. С так называемой смазкой. С деградировавшей. Походу, с завода ее туда просто... Туда не положили, а напихали сверху. Так, ладно, сейчас пильнем вторую. Вторая у нас по состоянию намного лучше. Она как хуй в ведре не болтается. Но я не удивлюсь, что там у нас тоже будет что-то ахтунгов-танговое от наших немецких братьев. Возможно, немецких. Приступаем к разбору второй шаровой. Сначала мы снимаем с нее пыльник. Пыльники нам, наверное, не пригодятся больше никогда, потому что они, по всей видимости, не герметичные. Так, давай. Верхний тоже сними. Верхний прославил, пыльник не прославил. Ага, скачу. Так, ну вот здесь мы видим, никакой ржавой смазки нету, да? У нас даже она белая. Вот. Но все равно мы пилить ее будем. Да, здесь более-менее сносный вид, но тем не менее, чтобы не быть голословным. Мейли, где у нас Мейли? Вот, Мейли, Германия, видно, да? Вот отсюда мы их сняли, и здесь тоже где-то Мейли, Германия должно было быть написано. Вот на этом поддоне. Чтобы не сказали, что мы какой-нибудь Фэбер распилили, а на Мейли все свалили. Смотри, пожалуйста, здесь есть Мейли, Германия. Вот она. Видно, да? С резкостью. Мейли, Германия. Вот, и та распиленная шаровая, где от нее поддончик-то? Уже выкинули? Да нет. Все лежало здесь. Давай его тоже протри аккуратненько. Пальцы не порежь. Ну, здесь, правда, толком ничего не видно. Ну вот, Германия видна, так называемая. Вот так называемые Мейли. Ладно.
Может быть, одна из них оказалась левая, хуй знает. Но вторую тоже распилим. А как болты у нас? Дай посмотрим. Болты тоже шлицы запаганные. Сейчас я. Это мы пилим вторую шаровую, которая была в более-менее сносном состоянии. По крайней мере, без следы коррозии внутри. Все, обошел и все уже. А, да, нам еще тут хватить надо. И также же мы сейчас выбьем палец из нее. Ну вот мы с Пашей разъебашили вторую шаровую, сейчас будем выбивать оттуда палец. Ну здесь сразу же видно то, что как бы ничего деградирующего здесь нету. Смазка здесь в принципе та, что надо, и в той консистенции, которая она должна быть. И скорее всего даже та смазка, которая была нужна. Соответственно, на ту шаровую можно сказать, что ну блять, гондоны немцы не контролируют. Гондон концерн Мэйли, вот так вот будет правильнее сказано, который не контролирует качество своей продукции. Почему-то в ту шаровую попала вода, а в эту не попала. Ну давай, Паш, выбивай ее тогда нахер. Посмотрим, что. Ну, такая у нас уже опыта побольше. Здесь мы вместе с сепаратором аккуратненько ее выставляем. Вот. Так, держи. Ну, здесь, да, здесь достойный, в принципе, палец. Оп. Вот, пожалуйста, он не деградировавший, он не сухой. В нем никакой грязь. Ну, грязь тут мы занесли, наверное, пока пиляли ее. Сейчас мы его протрем. Посмотрим. Ой. Скотина, вот дальше он не мог съебаться. Ну, здесь, да. Здесь вот сносный, вполне хороший себе палец. Наверное, зря мы ее снимали и меняли, да? Да, ну лучше нахуй снять и поменять. И быть спокойным. Ну вот, пожалуйста. Прямой пример. Одна шаровая и вторая. Сейчас я за сепаратором сбегаю под машину. Нет, смотри, он дальше удрал, сука. Он, блядь, прям вот за таз. За этот. Ну вот обойма. Смазка нормальная. Выбоин никаких нет. Деградации никакой нет. В принципе, смазка белая, чистая. Как бы. Ну, подожди, у нас вот тут пыльник. Это вот мы сфотаем прямо здесь. Прямо сейчас. Потому что, как бы, ну, показывать-то особо нечего. Одна шаровая убилась, а одна шаровая, скажем так, в хорошем состоянии, но слишком она уж свободный ход имеет. Ну все, дорогие телезрители моего канала, спасибо, что смотрели мое видео. С вами был AcidCat и Павел. Тебя можно показывать на YouTube? Покажи. Вот, и Павел, который очень любезно согласился помочь мне в решении моей проблемы и не отказал в любезности распилить вот это говно и как бы посмотреть вместе со мной, порадоваться за продукцию немецкого концерна Мэйли. Вот. За что ему отдельное огромное спасибо. Вот. Так что можно сказать? Спасибо за то, что смотрели мой вебинар. Делайте выводы и как бы вот она. Одна шаровая хорошая оказалась. Вот. А вторая, блядь, вот она. Ну, за 20 тысяч километров похарчилась, деградировала смазка и так далее. И пыльник вроде вот от нее, пыльник целый. Подожди, пыльник вот это вот. Нет, вот у тебя пыльник от нее. Да, и пыльник вроде как бы целый. Никто его не дырявил, не рвал, ничего. Такая вот она у нас. Это Мэйла. В общем, порекомендую ли я в дальнейшем брать? А этом пыльнике стояло кольцо здесь, да? Стояло, да. Оно где-то тут валяется, да. Что хочется подытожить в конце нашего вебинара? Порекомендую ли я вам продукцию Мэйли? Не знаю, решайте сами, потому что сайлентблоки, задние сайлентблоки нижнего рычага у меня стоят Мэйли HD. Это мои сквижуки, их очень много.
А этот стойки стабилизатора у меня тоже стоят Мэйли HD. Как бы рулевые наконечники я купил, они у меня лежат в багажнике, тоже Мэйли HD. И Мэйли обычные, не HD. Шаровые Мэйли вы видите. Одна в принципе в идеале. Вот это вот практически в идеале. Вот. А вторая, блядь, попила мне крови прям вот за 2 дня она убралась. Начала скрипеть, мудеть. Ну, как бы. Так что, ну не знаю, решайте вам. Ну как бы по поводу шарниров, именно шаровых, с Мэйли я больше связываться не буду. С ихними шаровыми и так далее, тягами. Нет, не тягами, а с ихними шаровыми рулевыми наконечниками я связываться не буду. А перед перетряхиванием задней подвески я очень тщательно прочитаю отзывы про рычаги, про составляющие задней подвески Тигуана, выполненные на конвейере Мэйли. Вот, и приму соответствующие выводы. Потому что мне, блядь, вот этой нервотрепки уже, блядь, хватает в избытке. Так что так. Ну все. Всем спасибо за внимание. Оставайтесь с нами. Дальше будет еще чего-нибудь интересное. С вами был Осет Кэт. До встречи на канале.